Это звучит сирена в честь печального события, которое связано с оккупацией Турции севера Кипра. Это было 45 лет назад. Каждый год в этот день, 20 июля, рано утром, сейчас 5:30 утра, звучит эта сирена. Смотрите, как ворошек питается. Убегает от меня. Все, улетел. Начали зреть уже инжир. Начал зреть инжир. Есть уже некоторые. Поспевать начинают. Вот, например, черенеет. Много инжира здесь. А птицы поют, вообще заливаются. Птицы тоже с одного бока уже поспевать начинают. Классно. Такое крепкое дерево. Так оно выглядит, если подальше его снять. Красота. Раннее утро, никого нет. Рядом лимонное дерево. Вам покажу, сколько лимонов здесь. Смотрите, лимонов прям увешано, как это дерево только выдерживает. Маленькие лимончики еще не зрелые. Красота. Пахнет. Нет, ничем, запаха нет никакого. Очень классно. Ой, какая благодать здесь. Просто хочется утонуть в этой красоте, в зелени, в запахе свежего моря. Слышно, как поют птицы. Они только так утром и вечером поют. А это гранат. Но он почему-то не плодоносит. Просто такой кустарничек между лимоном и инжиром. Троица такая.